Здравствуйте, друзья! Ну что, собачки мои находятся на своих местах. Гавр занят своей костью, будет греметь и нам немного мешать. Ну ничего, справимся, потерпим. А Шнапс, услышав мой голос, энергичный, вскочил, он до этого спал. Видите, какое разное поведение у собак. Но поскольку они находятся на своих местах, то они сейчас оба успокоятся. Потому что нахождение на месте – это отдых. Друзья, продолжаем изучать книгу Карен Прайер «Не рычите на собаку. Дрессировки животных и людей». И сегодня из главы 2 «Формирование сложного поведения» мы рассмотрим очередной фрагмент, да, и последний в этой главе. Выработка поведения без помощи слов. Приступаем. Выработка поведения без помощи слов. В обычных ситуациях обучения, таких как уроки тенниса, субъект знает, что ее или его обучают, и обычно охотно включается в этот процесс. Поэтому вам не обязательно дожидаться нужной реакции и подкреплять ее. Вы можете без особого вреда словами направлять поведение, делать так, хорошо, теперь повтори дважды, хорошо. Однако в нестандартных ситуациях лучше обойтись без инструкций и словесных обсуждений. Предположим, ваш сосед по комнате неряха, который всюду разбрасывает грязную одежду, а словесные внушения, выговоры, просьбы, все остается без результатов. Можно ли выработать аккуратность? Возможно. Карен Прайер считает, что возможно. Конечно, вы должны наметить план выработки, начальные и промежуточные ходы, при помощи которых вы достигнете желаемой цели. Например, чтобы грязное белье каждый раз клалось в корзину, вы можете начать с одного носка и в один прекрасный день направить, в кавычках, поведение, открыв крышку корзины и сделав так, что носок вот-вот выпадет на пол. Подкрепление может быть словесное, тактильное или любое другое, которое, как вам кажется, скорее всего, найдет отклик или будет благосклонно принято вашим соседом. Люди не глупы. Они изменяют свое поведение, чтобы получить подкрепление. Даже если раскидывание грязных вещей является своеобразным актом агрессии в отношении вас, собери мою одежду, пижон. Используя положительное подкрепление, вы можете получить устойчивый и зримый процесс в сторону, который вы считаете приемлемым уровнем аккуратности. Однако, в использовании процесса формирования существует две ловушки. Первая состоит в том, что легче заметить ошибки, чем улучшения. Поэтому для таких вербальных существ, каковыми являемся мы, гораздо проще негодовать, когда критерий не достигнут, чем давать подкрепление, когда он достигнут. Ну, то же самое касается и собаки. Большинство владельцев настолько привыкают видеть негативные в поведении собаки, негативные моменты, что просто не могут переключиться на выявление положительных моментов поведения. И это огромный тормоз в дрессировке наших питомцев, собак. Вторая опасность состоит в том, что если вы
предполагаете сформировать чье-либо поведение, то очень заманчиво поболтать об этом. А такие разговоры могут все разрушить. Если вы говорите, ты получишь награду за то, что положил белье в корзину, не куришь марихуану, тратишь меньше денег или за что-то другое, вы лишь совершаете подкуп или даете обещание, а не истинное подкрепление. При обучении, идущем по вашему плану, человек может иногда ему противиться и нарочно поступать не так, как нужно. Чтобы добиться результатов, надо осуществлять формирование поведения, а не говорить о нем. А если вам удалось сформировать чье-либо поведение, то в дальнейшем также лучше этим не хвастаться. Некоторые этого совершенно не понимают и постоянно подчеркивают свою роль. В лучшем случае это проявляется в опеке, ну, таком покровительственном, видимо, поведении. А это лучший способ нажить себе в лице субъекта врага на всю жизнь. Кроме того, если вы помогли кому-то улучшить какой-либо навык или избавиться от плохой привычки, меняя в качестве подкрепления собственное поведение, на кого падает основная тяжесть работы? На субъекта. Умные родители никогда не раззванивают повсюду о том благе, которое они совершили, воспитывая своих детей. Умные. Во-первых, мы все знаем, что эта работа никогда не кончается. В принципе, то же самое касается наших питомцев. Дрессировка никогда не заканчивается в том плане, что всегда есть какие-то моменты, которые можно улучшить или даже хочется улучшить. Потому что в процессе обучения собаки удивительно повышаются и наши критерии к ее поведению, качеству ее поведения. Поэтому нам хочется все время еще что-то улучшить, еще что-то улучшить. Вот. И работа никогда не кончается. А во-вторых, дети заслуживают похвалы хотя бы за то, что выдерживают все педагогические ошибки, которые мы совершаем. Так как формирование поведения людей может и даже должно происходить в несловесной форме, то некоторые воспринимают это как своего рода злонамеренные манипуляции. Да, очень часто я встречаю это, что это манипулирование людьми, а это плохо. На самом деле мы все занимаемся манипулированием, все, без исключения. Даже те, которые говорят, что они не манипулируют. Мне кажется, что это не от недопонимания. Причина того, что формирование должно быть невербальным, состоит в том, что мы имеем дело с поведением, а не с идеями. И не только с чьим-нибудь поведением, но и со своим собственным. Меняя кого-то, меняя поведение, скажем, нашего питомца собаки, мы меняемся сами. Об этом никогда никто не говорит на дресс-площадках. Никто никогда не говорит, что дрессируя собаку, мы сами меняем свое поведение и сами избавляемся от вредных привычек, которыми до сих пор обладали. И это такая положительная обратная связь, такое обратное действие, которое происходит при дрессировке нашего питомца, собаки. Мы создаем взаимоотношения, не командам управления учим, а создаем взаимоотношения, гармоничные взаимоотношения. Не устану я это повторять. Продолжаю. Однако, поскольку вы можете формировать поведение людей без того, чтобы то, что вы делаете, доходило до их сознания, и поскольку не имея формального согласия на то, чтобы быть обученным, как это бывает при уроках игры в теннис, вы едва ли не обязаны формировать людское поведение на невербальном уровне. То не возникает ли возможность заставлять людей совершать ужасные вещи? Действительно, злонамеренное манипулирование, да? Конечно, да.
Особенно если вы в качестве отрицательного подкрепления используете такие резко неприятные стимулы, которые вызывают истинный страх и даже ужас. В лабораторных условиях психологи обнаружили феномен, названный выученная беспомощность. Если животное обучено избегать неприятного стимула, такого как удар электрического тока при помощи нажима на рычаг или перемещения в другую часть клетки, где нет абсолютно никаких способов избежать удара тока, оно постепенно прекращает все попытки отделаться от неприятности. Оно становится полностью податливым, пассивным и может даже лежать и получать наказание даже тогда, когда снова появляется путь к свободе. Аналогом этого феномена у людей, возможно, является промывание мозгов. У меня здесь Карен Прайер 2 дополнения, или точнее разъяснения. Ну, первое, это происходит при отрицательном подкреплении, даже очень жестком. Вот этот феномен беспомощности возникает тогда, когда это подкрепление хаотично. То есть животное не может понять, я не буду говорить про человека, хотя человека касается то же самое. Индивид, обучаемый индивид, не может разобраться, не может понять, какое поведение будет подкреплено неприятным воздействием, а какое не будет. Если ему это понятно, он сразу начинает спокойно избегать, и он этого не получает синдрома. А второе замечание, это зависит от психотипа. Индивиды трусливого и сбалансированного психотипа чаще получают вот этот выученную беспомощность, демонстрируют выученную беспомощность. Доминантные психотипы отличаются чем? Они будут бороться до конца. Всеми известными у них способами. Поэтому доминантный психотип бесполезно наказывать, если вы не хотите подвергнуть его эвтаназии, выбросить, сдать в питомник для отказных собак. Так, продолжим. Если человек подвергается строгой изоляции и неизбывному страху или боли, и если неприятные стимулы в последующем используются в качестве отрицательного подкрепления, вот она здесь сама путается или неправильно переводит дрессировщик. Отрицательное подкрепление этим и отличается от наказания, что они понятны индивиду, иначе они просто являются наказанием, а не подкреплением. И вот здесь вот эта путаница. Даже вот в этой книге замечательной. Я скажу, что ее не может понять человек без такого большого опыта исследовательской работы и практической работы, каким являюсь я. И я нахожу эти неточности мгновенно. Итак, еще раз повторю. Если человек подвергается строгой изоляции и неизбывному страху или боли, и если неприятные стимулы в последующем используются в качестве отрицательного подкрепления, видите, наказание здесь надо слово вставить, то в тех случаях, когда человек может избегнуть или прекратить их действия, изменив поведение, ну тогда животные обычно погибают, опять-таки слабые психотипы, а люди оказываются более стойкими, и некоторые начинают делать все, что угодно, чтобы избежать отрицательного подкрепления. Я рассматриваю слово «стойкий» – это противодействие этому источнику отрицательного воздействия. Вот это стойкость. А это не стойкость, это тоже податливость. Вот такая вот согласие, лишь бы избежать. А это равноценно выученному беспомощности. Согласие с действиями агрессора равноценно
выученной беспомощности. Ну вот она здесь приводит, значит, что фотографии заложницы, держащие автомат при ограблении банка, тому доказательство. Ну, видимо, есть такая фотография, я ее не видел, но представить можно, что заложница работает вместе с преступниками. Ей дали автомат, и она уже преступников охраняет. Вот представьте, до того она испугана. Но так как захватившим ее в плен не понадобилось никакой книги о том, как этого добиться, то не лучше ли каждому из нас в качестве защиты от таких происшествий понимать, как действуют законы формирования поведения? Ну, в конце такая моралистическая фраза, чем грешат все подобные книги по поведению, по изменению поведения животных, ну или людей. Моралистика. Я не терплю моралистику, потому что это тоже пропаганда. Когда мы занимаемся манипулированием, обучением, обучение является манипулированием, как мы теперь уже знаем, то здесь надо выкинуть вот эту вот моральную сторону. Поскольку моральный выбор лежит за нами с вами, и рассуждения на эту тему бессмысленны, бестолковы, и, как показывает история развития человечества, безрезультатны. Мораль в этих ситуациях абсолютно не работает. Друзья, мы закончили вторую главу формирования сложного поведения. Законы формирования сложного поведения. И вот в следующий раз мы начнем главу 3 «Управление с помощью стимулов, взаимодействия без принуждения». Ну что ж, разберем. Я эту книгу, вот когда я ее купил, тогда я ее и прочитал. А купил я ее, как я уже говорил не раз, в 95 году. Издательство «Селена Плюс», Москва, 1995 год. В это время я дрессировал собак в городе Кирове и строил станцию. Вторую свою станцию дрессировочную. На территории бывшей биостанции, уже разоренной биостанции Всесоюзного института охотничьего хозяйства и звероводства, которая находилась в 14 километрах от города Кирова. Друзья, успехов вам! Думаем, рассуждаем, делаем замечания. В субботу я отвечу на все ваши вопросы обязательно, поэтому задавайте, делитесь своими мыслями, будет очень интересно, я думаю, потому что мы все занимаемся, манипулируем. Создание гармоничных или негармоничных взаимоотношений всегда связано с манипулированием и с обучением. Как себя, так и других. Всех вам благ.